Николай меня зовут Егор. Все хорошо. Вы самый лучший российский человек, который находится на территории Украины. Ничего не понял. Я украинец. Ты перепутал ну, что-то. Да? В каком месте вы украинцем стали? Что значит в каком месте? Мне выдали документ да. в, за, в РАГС, а, РАГС. РАГС. Знаешь, такое? Ты не знаешь, что, что еще раз? У меня свидетельство про народжение написано. Папа украинец и мама украинка. И в военном билете написано национальность украинец, а военный билет у меня еще советского образца. Что тебе? Можно, не пожалуйста, посмотреть Нет, вашего? Тебе, что же тебе буду можно, можно, ли можно мамы, тебе вашей папы нельзя. посмотреть? Не бойся, не бойся, Тебя боятся? Меня боишься? Страшноватый, ты. Ты, страшноватый. Да? Ты. да. Вот да. видишь, ты забоялся? Забоялся. Твой папа, не факт, что по украински разговаривал. А. Твоя мама не факт, что по украински а -а -а, разговаривала. Ты, ты сейчас на каком языке разговариваешь? На русском, я русскоязычный. Я твой Донецка. родной, вот твой, твой родной язык какой? Русский. Значит, ты кто? Украинец. Русский? Да ты что? Подожди, а расскажи мне, пожалуйста, <соспалит> мексиканцы на каком языке Пажа. разговаривают? На, по-моему, на справа от этой а Испании португальском. Это бразильцы, ты путаешь. Так да если, если мексиканцы так, да, разговаривают дай, что, что, на испанском доказ... языке, то они что, испанцы? А докажи обратно. Доказать что, что они на испанском разговаривают? Ну, ты, ты русский? Нет, я украинец. А докажи, что испа... мексиканцы, что они не испанцы. Так они мексиканцы. Да вот он-то и дело. Но они на каком языке говорят? На испанском. Вот, значит, они не мексиканские. А, они испанцы. Я, на языке Все ты понятно. Ты только что сказал, что они не сказал. испанцы. Ты только что сказал, они ты испанцы. Только что... испанцы. Ты, ты только победил. что пробежился. Ты, пробежился. ты победил. Ты русский. Да, подожди, я с тобой соглашусь. А расскажи Вой мне, папа пожалуйста. русский, мама а, русская, а, а ты да. мексиканец. А ты, да, а я а ты, правильно а понимаю? А ты кто по национальности? Русский, конечно. Так русского нет такого. Докажи. Ну, вот смотри, украинцы весь Украина. Ну, нету. В смысле, нету. А где она? Вот, я живу в Украине. У меня паспорт Украины. У нас украинские деньги. Законы. У нас есть Да, Я правильно понимаю? Ты по национальности русский. Нет, ты неправильно понимаешь. Да, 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 Ты только сейчас говорил, что ты русский по национальности. Ай-яй-яй, поехали, давай. Смотри, смотри, я. Украинец, ага. Ты запомни. русский. А глуховат. Ты русский. глуховат. Ты русский. Смотрите. Ты русский. Ты русский. Ответ, и, ответ нет. Да. А ты мокша? А, раз... а ты на каком языке сейчас разговариваешь? Я могу разговаривать украинской мову. Да, а я что я разговариваю да, украинскую мову, то я украинец. Как на языке соковыжималка? А, Соковычавлювалка. Да, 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 что? А я а так сказал что ли? Так? так. так. Так? Не так. А да, А вот я ведь так не да, Смотри, выжимать на украинском языке ага. вычавливать. Сок Облако. В облако превратилось. Облако. В тучу. облако. Знаешь, что? Все? В тучу превратилось. Тучу, в тучу. превратилось. Превратилось. Давай. Согласен. В какую тучу? В темную. В туча как украинский? Хмаринка. Хмаринка. Во что превратилась? Хмару. Хмара. Хмара от хмаринки чем Это написано? фамилия Хмара. Степан Ласково Хмара. На не... Ласково на нежном. Ласково на нежном. Ну, превратилось превратилась в тучу, превращалась, в тучу. превращалась и превратилась. Ты прав? Не, не. В смысле нет? Я хочу выжить свежевыжатого сока так. и сока выжимал. Тебе это не дано. Свежего вас... сока хочу себе на листаком. Ты только можешь. Украинском. Ты только можешь мох пожевать. Сок вот тебе свежий. Давай, невозможно. Ты, ты, ты забоялся ты забоялся. на украинском. На украинском. Что сказать? Какое слово тебе перевести? Я хочу выпить свежевыжатого выжитого сока. Сижу, выжму на вычавлягоно сику на сико Что не так? Все что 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 не так? Где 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 там там там. А за проволокой ты родился? Нет, за дротом родился ты. А ты сейчас А зачем ты заругался, матом? У тебя слов не хватает обыкновенно. А ты что, забоялся? Тебя? А я в каком месте заругался? А, не, все, забудь. А, да. Вот, я не слышал. Да. Ты не слышал? Да. Ты забоялся. Ну давай еще что-нибудь. Давай еще. Методичка. Есть еще. Продолжай. А зачем да мне Да ладно, тут что ж ты так? Я что помню, О, я да тебе то и не говорю. Ты ничего опять не ведь, ты ведь помнишь. опять, ты опять больше ничего не договорил. Не, не договорил. Я забоялся. А каждый ли украинец это знает? Каждый. Не, не доказано. Кем? Тобой? <св> ну Но... Так ты же украинского языка не знаешь. <св> Нахера он не впервые... Правильно, а зачем ты пытаешься разговаривать на тему украинского вот языка, если ты его так не знаешь? Украинский, если украинский, Украинцы так, этого не знают, не впервые. Так, в смысле, украинцы знают. А украинцы. Хорошо. А у меня призна... тебе вопрос а по Признан ли язык? украинский язык общенародным языком? Конечно, признан. Поехали. При. Смотри. Смотри. Когда? Топ. Где? Когда? Я, я сегодня признан. признал. Смотри. По -признан. Подожди, Признан ли не признан, не, язык, признан вообще... не признан, не признан. Все, все. Нахуй. Подожди, не переключайся. И почему? Меня к тебе вот, вопрос, давайте. Стоп, я к тебе вопрос вот. могу почему задать. Ты со мной разговаривать. Да. Да. Задаю тебе вопрос на русском, на, русском? Я на, русском... на русском. Я на русском? Я на русском тебе И задаю русском. вопрос. Поехали. Да, на русском. Смотри, есть такое слово "поперхнуться". Угу. Ну вот э, человек э, там выпил. Воду. Хуйника это на украинском? Ничего не понял. Хуйника это слово на украинском? Я тебе вопрос, можно задам? Нет. Ты, или, нет ты, или ты, ты забоялся? Или ты скажешь, забоялся? На украинском? Поперхнуться на украинском бегом? Нет, у нас, нет, у нас нет такого ты слова. Ты украинец? У нас нет такого слова. Смотри, слово есть, а жопы нет, да? Да, смотри, я тебе задаю тебе вопрос. Поперхнуться, слово есть. Ты будешь отвечать или я? Поперхнуться, забоялся? Я забоялся. Нет, я забоялся. Я тебя забоялся. Нет украинского языка. Есть, Нету. Нет. Забудь, украинский язык поперхнуться, есть? как на украинском? Никак Все, значит, не поперхнешься да, смотри, на украинском У меня есть вопрос к тебе Ты смотри. не поперхнешься на украинском? Так, ты не будешь мне отвечать на вопрос, я пойду Буду, конечно, отвечать Слушай давай. тогда, смотри, есть слово такое поперхнуться На Человек? украинском нету слова укра... поперхнуться Пшел вон Вот ты Это просто Это просто жуть Ясно, такие тут у нас грамотеи знатоки украинского языка. Они вот этих понахапались с этих самых верхушек. Блин, я, если честно, я не знаю, как будет соковыжималка. Сиковычавливалка, соковычавливалка. Есть ли вообще такое слово? Это новая Раньше это не было, ну, может быть, и было, как это, соковыжималка, может, была якась И Не знаю я. Но откуда они этих слов понабирались, это просто какая-то жуть. Идем дальше.